В DoD, у нас есть отчет DoD, сейчас откроем его, посмотрим. Так вот информацию мы скачиваем и получаем из DoD. Видно, что запустились новые проекты. Из этих проектов, которые новые запустились, ну, быстренько по списку: Форум 2, Дамаг Island 2, Антигуа, от Дамага Самана Бизнес Хаб, Бенгати Skyflame, Бенгальская FM2, Рабдан Square и Валя. Значит, что здесь интересно? Здесь появился проект Валя от Эмара, что хорошо. Значит, стартовали стройку от Эмара, Мэриво 2, Мэриво 1, вот, Крикхейвен. Стройка стартовала, поэтому можно на эти проекты обратить внимание. Если есть желание, если вдруг там остались какие-то объемы по квартирам, их еще можно брать, но, как обычно, проекты Эмара и проекты Бенгати Эллингтон и Альдара, они распродаются достаточно быстро еще на этапе EOI, то есть на этапе сбора интереса. Что еще? В Абу-Даби стартовал проект Альдара, и знаю то, что он полностью распродан, поэтому я никакую информацию по нему не подготавливал. Я знаю, что вот в этот период, сложный для всех, Альдар запустил продажи, и через час весь дом был распродан. Через час. Поэтому, кто планирует покупку, имейте в виду, что долго думать можно потерять какие-то хорошие слоты. Значит, завершена стройка у проекта PG1. Он у нас был когда-то, мы его тоже продали. Вот так выглядит домик. Хороший домик в Альфурджане. Стройку завершил, значит, сертификат окончания стройки у дома есть. Это значит, этот проект можно себе взять в ипотеку, если там есть еще что, если есть что покупать. У нас был один юнит, мы его продали.